Всем привет! Добро пожаловать на мой канал, и сегодня у меня видео о пустых баночках. Кому интересно, оставайтесь со мной и приятного просмотра. Видео о продуктовых пустых баночках. Я выпущу это видео гораздо позже, чем я снимала, потому что у меня еще 2 или 3 не опубликованных. Но я ж не могу копить все это дело до бесконечности, поэтому, соответственно, снимаю, выбрасываю. В этом, возможно, будет и даже 2 части еще. То есть сейчас и потом еще одну сниму, не знаю, как получится. Если вы увидите несколько аж упаковок из-под мороженого, там еще что-то, я это съела не в один день, даже не в одну неделю, но делюсь с вами именно сейчас. Иногда я, конечно же, себя балую такими вкусняшками, но давайте начнем с того, что побольше упаковка. Это молоко пастеризованное, 2,5% жирности, марки «Каждый день» из Ашан. Я его, правда, покупала на скидке. Ну, так с ним все было в порядке. Вот. Но мне не понравилось. Во-первых, я все-таки люблю молоко 1,5% жирности, это первое. И во-вторых, я люблю молоко, которое в коробке, которое хранится по полгода. У него потрясающий там аромат, все дела. Здесь мне не нравится аромат. А потом, какое бы я молоко вот из этого, ну как сказать, из такого разряда быстро портящегося покупала, и от разных марок, и в коробках, и вот в этих самых бутылках, и в пакетах. Вы знаете, если, не дай бог, надо прокипятить, а такое молоко, конечно, лучше прокипятить, чтобы хоть оно подольше хранилось, оно отделяется, пахнет кефиром, вообще не понимаю, что с ним происходит. Такое ощущение, что ты его покупаешь постоянно в каком-то порченном виде, хотя вообще-то это не так. Короче говоря, не нравится. Все мне в нем не нравится. Вот, я как раз-таки вчера его прокипятила. Вид мне не понравился, хотя там ничего порченного нет. Но, короче, сделаю какие-нибудь блинчики. Вот. Дальше. Вот яйцо куриное первой категории. Это... Ну, просто вы знаете, я покупаю и красная цена, и каждый день, ну, в принципе, что есть на акциях. Это я покупала в магазине Верный. Так, производитель-то кто вообще здесь указано? Производитель Республика Мариэл, птицефабрика Горномарийская. Ну вот, если обычно я покупаю яйца там каждый день, красная цена, но в основном сейчас красная цена, потому что все-таки 5 ближе, чем тащить из Ашана. Так вот, там меня яйца полностью устраивают. А вот эти, ну, как бы они нормальные, но желток такой себе. Я покупала, потому что десяток по акции стоил 49 рублей. Ну, как бы грех не взять. Естественно, с яйцами все в порядке, все прекрасно. Но желток такой светленький. Это, конечно, не очень классно. Вот. Но 49 рублей цена, это замечательно. Очередная упаковка творога, красная цена, обезжиренный, да, здесь 90 калорий на 100 грамм, правда в верном калорийность меньше, мне кажется 70 с чем-то калорий на 100 грамм, но там состав не очень хороший, есть лишние всякие моменты, в то время как здесь молоко обезжиренное и закваска из на чистых культурах молочно-кислых микроорганизмов. Поэтому, конечно, беру вот этот творог. Он хороший. Хотя, как я уже говорила, периодически может быть и не очень. Кстати, уже калорийность менялась. Она была тоже ниже, но состав был такой же хороший. То есть это все зависит от производителя. То есть вот от партии, например, вот они с кем-то заключили договор, да, в данном случае это адрес производства, город Казань, да, а потом они могут еще с кем-то заключить договор, и все зависит от производителя. Так, дальше. Рожки 400 грамм высший сорт, красная цена, это я брала собаки. Сразу говорю, просьба не писать мне там где-нибудь в личку, что это собаке не полезно.
вот, потому что все индивидуально, как бы рожками я не кормлю собаку каждый божий день, она у меня ест и гречку и так далее, вот, и организм у всех индивидуальный, ему такое питание в данном случае подходит идеально, к тому же он очень это любит. Вот, что касается этих рожков, цена на них прям супер выгодная, и я могу сказать, что качество хорошее на данный момент. Вот, именно на данный момент, потому что когда-то вот эти все рожки и прочие вот эти вот макаронные изделия есть было, честно говоря, невозможно, потому что как-то взяла, все разваливалось, превращалось в кашу, просто мерзость. В данном случае, даже если я их там забуду на плите, поварю чуть дольше, они не разваливаются, в кашу не превращаются. И один раз, когда я там себе устроила такой денек, когда можно поесть все, у меня, правда, были хорошие макароны, но я думаю, да, я попробую. Я их сварила, и вы знаете, даже в чистом виде мне все понравилось. Но уж там, если и с сыром или еще с чем-то, то вообще прекрасно. Поэтому, в принципе, ну, как бы имеет место быть. То есть, в целом, я бы могла их приобрести, например, и для себя. Никаких проблем в этом не вижу. Вот. Может быть, даже и так сделаю, кстати. Потому что, ну, это даже выгоднее, чем Fix Price. Fix Price Pasta Collection это, конечно, просто вау, но раньше. Сейчас Pasta Collection немножко качество изменилось, хотя тоже хорошо. Вот. Но здесь качество не хуже. Там, правда, твердые сорта, а здесь пшеница высшего сорта. Но опять же, да, 342 калории. Но опять же, должна заметить, что я не ем макаронные изделия каждый день. У меня в месяц от силы я могу съесть 1-2 раза. И то в основном там это гречневая лапша и так далее, но в целом как бы вот можно и это. То есть для меня это не критично. Если в семье принято часто есть макароны, то, наверное, лучше все-таки пойти хотя бы в Fix Price, если нужно сэкономить, потому что там хотя бы твердые сорта. В целом не знаю. У меня нормально. Как-то подружка заходила, и мы взяли к пиву. Да, к пиву. Я взяла Fix Price бекончики, потому что я уже спешила, зацепила первое попавшееся. Вот. И, такие себе, честно говоря, не понравились. Но это, кстати, было давно. По-моему, еще до поездки в Питер. И... Ладно. Извините, отвлекаюсь, параллельно пишут в WhatsApp, и я как-то это... Дальше. Также в один из своих заходов в Fix Price я побаловаться взяла хлебцы хрустящие, пикантные. Сладкая жизнь, 150 грамм. Но, вы знаете, я, конечно, больше всего люблю Кернеры, доктор Кернер. Но эти, в общем-то, тоже хорошие, ничего плохого сказать не могу. Но я больше предпочитаю, честно, дарницкий хлеб. Но, правда, тут надо понимать разницу. В чем разница? Кернер, вот эти и, допустим, хлеб. Тут что для кого важно. Потому что, например, если у человека какие-то проблемы с желудком, в принципе, я не знаю насчет каких-то серьезных, но в целом, да, то, конечно, лучше заменить, но при этом человек хочет как-то более-менее правильно питаться и, в принципе, может быть, даже не представляет своей жизни без чего-то такого, да, то, наверное, хлебцы это, конечно, неплохой вариант, потому что это и на желудок более, и на кишечник лучше воздействует, да. Но у меня, например, я люблю, в принципе, хлеб. В основном ем черный дарницкий, мне он очень нравится. Но у меня вот, например, один кусочек на день. И иногда я и одного кусочка не съедаю, иногда могу немножко съесть. И, как правило, могу распределить этот кусочек на весь день понемногу. Как бы потому что, у меня нет именно такой прям цели есть все с хлебом. Я могу и без хлеба. Вот. Поэтому просто черный хлеб, он обычно плохо действует на желудок, если его съесть много. Поэтому, да, для кого принципиально большее количество, наверное, лучше вот это, но
по калориям это выше. Потому что, например, дарницкий хлеб в среднем 200 калорий на 100 грамм, здесь 300 с лишним. Поэтому тут надо, ну, знаете, в любом случае, кто как бы не привык есть, во всем нужна мера. Вот. Ну, я побаловалась, я не знаю, буду я еще брать или не буду. Может быть, когда-нибудь возьму, если мне захочется побаловаться. Вот. И, кстати, в один из таких моментов, когда мне захотелось побаловаться, я взяла свою любимую лапшу быстрого приготовления Петра из магазина Fix Price. Раньше она стоила 5 рублей с копейками, сейчас я не знаю, я не смотрела в чеке, сколько она стоит, но лапша классная. Хотя, конечно, если сравнивать с Ролтоном, сама лапша там даже полезная, не полезная только вот этот вот пакетик, который можно не добавлять. Вот. Но, кстати, даже Ролтон я весь пакетик никогда не добавляла специй. Здесь же можно добавить весь пакетик. Получается потрясающе вкусно, реально мне нравится, но состав химозный. Но, честно говоря, опять же, ну, за месяц я позволю себе 1, иногда 2 пакетика. Да вот честно, без разницы. Главное, что с удовольствием. Это, кстати, мороженое, о котором мы тоже сейчас поговорим. Кто-то, может быть, ест каждый день, да? Я максимум 1 раз в неделю, иногда реже ем мороженое. Но вот сейчас, думаю, буду реже, потому что, ну, не знаю, короче. Я, как сказать, руководствуюсь своими, так сказать, какими-то ощущениями. Извините, меня отвлекают WhatsApp. Ну так вот. Но я пробовала и мороженое, там вот меня угощали итальянским в кофейне, которое, по-моему, или 350, или 450 рублей за такой вот стаканчик. Состав, наверное, очень хороший. Мороженое неплохое, но кайфа я не получила. А вот, например, вот от такой химозинки из магазина Верный за 11 рублей. Да, здесь честно написано, здесь есть растительные масла. Но мороженое потрясающе вкусное. И если я его ем редко, знаете, я лучше съем вот это мороженое. Потому что я съела и получила реально удовольствие. Вот прям наслаждение от его консистенции, от его вкуса. Оно настолько нежное, классное. Пожалуй, вот из всех дешевых вариантов это самое вкусное. На втором месте, это тоже из магазина Верный, но уже шоколадное я пробовала как-то. Здесь тоже такой же составчик, но оно, кстати, низкокалорийное, довольно-таки низкокалорийное. Оно тоже хорошее, очень хорошее мороженое, но все-таки сливочное, но я сливочное всегда люблю больше. Дальше, уже теперь... Да, покажу мороженое от марки «Каждый день», которое тоже содержит растительные масла. Ну, калорийность я не буду сейчас сравнивать, это как бы, да, оно стоит где-то 15 или, нет, 16 рублей. Тоже вкусное, тоже хорошее, тоже нравится, но оно для меня, кстати, на 3-м месте. Но вот когда я до того, как я вот это попробовала, это мороженое было для меня на 2-м месте. Но вот как-то так. Но опять же, от этой марки все равно сливочное я люблю тоже больше. Так, на 1-м месте вообще у меня мороженое «Колибри». В Ашане продается, особенно крем-брюле и ванильное. Но у меня не сохранилась упаковка, но я неоднократно показывала вам. Так, теперь следующее. Покажу, я в шортс снимала, во влоге показывала. В магазине Ярче купила вот такое мороженое сыр-бор. Это со вкусом со вкусом сыра. Аромата там какого-то конкретно сыра нет. Вкус, когда сначала вы едите, кажется, что ну просто нежное такое мороженое, оно прям сразу начинает таять, такое желтенькое, пастельных оттенков, на палочке, ну вот так оно выглядит. Разве что без мышки и нет вот такого оформления с дырочками. Вот. Ну,
послевкусие остается действительно сыра. Очень нежное послевкусие, такая вообще прелесть. По акции бывает часто 37 рублей. Но застать это мороженое очень сложно, потому что заказывают его, судя по всему, по нескольку штук. И я за ним охотилась очень долго. Мороженое просто потрясающее. Ну не знаю, это компания Эскимос, Томская область, город Томск. Если увидите, я советую попробовать. Многих, конечно, это сразу отталкивает, но на самом деле классно. И там же я зацепила еще вот такое мороженое. Мне понравилось, знаете, вот Грасперон называется. Крем-брюле с грецким орехом, соленой карамелью. Меня подкупило здесь все. Во-первых, меня подкупило то, что такая вот, ну это стаканчик был, но он упакован вот, ну, в бумагу, да. Меня это подкупило. Плюс я люблю крем-брюле. Грецкий орех, честно, у меня вот бывает на него, когда-то бывает аллергия, когда-то нет, очень странно. И вкус соленой карамели я тоже люблю. Я взяла. Думаю, ну а почему не побаловаться? Но вы знаете, и мороженое я люблю с орешками. Разочаровала. Я не утверждаю, что невкусно, но вкусное мороженое. Но удовольствия, ну никакого нет. Что касается состава, в общем, не буду я сейчас тут прям... Ну, есть какие-то стабилизаторы, да, эмульгаторы. Эмульгаторы это желатин и пищевые волокна. Ну, вроде бы, да, ГОСТ произведено из свежих сливок, то есть состав получается не химозный. Ну, это я о чем и говорю, не химозный и не вкусный. Этим все сказано. Как-то я, по-моему, в магазине Fix Price, давно было дело, взяла вот эту шоколадку Победа с орехом. Ну, заточила, в тот момент мне было вкусно. Что еще? Как-то брала на вес несколько вот таких конфеток. Мы так с подружкой сидели. По кофейничьим, вот, со вкусом кофе. Ну, нормально. И в тот же момент я еще взяла Шарлиз. Несколько штучек со вкусом лимона. Тоже нормально. В магазине Ярче я взяла базилик. Нормальный, в принципе, базилик. Недорого стоит, по вкусу все окей. Томатная паста. Все-таки это лучшая томатная паста. Она сейчас, конечно, подорожала, но, наверное, я ее продолжу брать, потому что в том числе и хороший состав. И кому я рекомендовала, все очень довольны. Как раз-таки батончик Пикник. Но вот тут у меня какая-то аллергическая реакция все же возникает. Но в целом очень вкусно. Как-то Fix Price, когда я решила побаловаться, не было Петры, взяла золотистая жатва. Ну, знаете, неплохо, но Петра гораздо лучше. Хотя вроде это и по цене подороже. Чеснок. Ну, периодически использую, нормальный. Из магазина Семишага в Питере покупала хлопья овсяные. Это, по-моему, самые классные хлопья из дешевых. Хотя это супер дешево, потому что 400 грамм стоит 25 рублей, а здесь 44 рубля целый килограмм. Практически никакой шелухи нету. Ну, просто потрясающе. И калорий меньше. Хотя я понимаю, что в таких, наверное, чем меньше калорий, чем быстрее варится и так далее, это как бы менее полезно. То есть это не вредно, но это менее полезно, да, но все же. Так, и десерт глазированный, картошка. Ну, ходила я давно, не брала, и вдруг решила взять попробовать. 10 рублей с копейками. Я много чего химозного люблю, а от марки «Каждый день» есть и не химозные вещи, и то, и другое бывает хорошее. Вот это гадость. Брать не советую. Прям вот даже, знаете, если химозное мороженое, да, на вкус оно прям очень приятное, то вот здесь прям какой-то жир. И в тот же момент я взяла еще попробовать вот это с ванилью. Пакость. Я брала еще что-то, короче, я попробовала там все, и все гадость, и все не советую. Корица с яблоком Хаас, конечно, сейчас ценник возрос, но потрясающе, особенно если добавить в термос к ромашковому чаю или в чашку. Вообще замечательно. Ну и, конечно же, кофе «Черная карта». Как всегда, люблю, обожаю, буду покупать дальше. Ну а это видео я завершаю. Если оно понравилось, ставьте лайк, подписывайтесь на мой канал. Всем спасибо за просмотр, здоровья, вдохновения. До скорой встречи, пока-пока.